Василий Нечунаев. Если хочешь благости посреди людей, маленькие радости делай каждый день. Солнышко возносится, зорька расцвела, сами в руки просятся добрые дела. Маленькое зернышко радостно сажай, обласкает солнышко, будет урожай. Хорошо к хорошему в песне и в труде, помоги прохожему, если он в беде. Слышишь слово едкое, злом не отвечай, угости конфеткой, пригласи на чай. Радости прощения, как они сильны, ходят сновидения, сказочные сны.